отбора у нас были это реализуемость идеи, первый критерий. Второй – это технологичность. Третий – это насколько команда может реализовать именно эту идею. И самое последнее, мы задавались вопросом, каждый из членов жюри задавался вопросом, хотели бы они инвестировать в этот стартап или нет. Отличие именно IT-парка от других организаций, которые работают в Узбекистане и которые поддерживают стартап, в том, что у IT-парка выстроена целая экосистема. Мы приглашаем партнеров и делаем с ними конкурсы, мы делаем хакатоны. В дальнейшем стартапы, которые уже развивали эти идеи на хакатонах, на конкурсах, идут к нам в инкубатор. После того, как они в инкубаторе работают 3 месяца над этой идеей, они идут далее в акселераторы. Это именно современный подход акселераторов. То есть у нас достаточно мало образовательного контента и в основном практически от успешных предпринимателей, менторов, которые создавали технологические стартапы в Узбекистане. Занял 8-е место по нехватке воды в мире в рейтинге. И поэтому у нас очень востребованы сейчас ресурсосберегающие технологии, то есть водосберегающие технологии, которые мы сейчас очень пропагандируем для внедрения в сельское хозяйство. И для этого прилагаем немало усилий для того, чтобы познакомить фермеров с этими технологиями. Узбекистан именно как государство на IT-отрасль, как инструмент, формирующий ВВП и приносящий доход для республики, начал обращать, свое внимание начал обращать буквально, может быть, год-полтора года назад. С того момента в нашей республике был указ президента, было постановление Кабинета министров, стали появляться определенные льготы именно на развитие IT-отрасли. Я думаю, это связано с тем, что Узбекистан становится более открытой страной благодаря новой политике, которая идет в Узбекистане. И эта политика, она открытости, и IT именно это там, где открытость.